Андреевич Крылов, погода и лисица. Но сколько раз ты уделил миру, что лить грустно, вредно. Но только все не впрок, и сердце льстец всегда тыщет уголок. Погони где-то бог, посол кусочек сыру. Моей волну сгомотать, позавтракать было совсем собралась. Да призадумалась, а сыр болтуде ужала. На ту беду лиса близёхонько прижала. Вдруг сонный дух лису остановил. Лисицу и сых, лисицу пленил. Вот только где его на сыпчиках подходит и учит хвостом, сон глаз не сводит. И говорит так сладко, чудеша, голубушка, как хороша. Ну что за шейк, что за глазки? Рассказывает так плохо сказки. Какие перышки, какой носок, и он на ангельский быть должен голосок. Спой, Светик, не стыдись, я же лисица, и красоте такой, и петь ты масаица, и ты у нас была царь-птица. И щунь похвал, скружилась голова, от радости забыл дыхание сбил, и на приветленные лисицы на слова, а он окакнула, а все во мне голова. Сыр выпал с неба, а потом такова.